Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Что это за шум? Давай, давай, быстрее!
Где ты, черт возьми?